Ребята, всем привет! Вышли на охоту. У нас осталось несколько выходов на фазана до конца ноября. В общем, ребят, сегодня походим. Может быть, зайчика найдем, может быть, петушка. В общем, погуляем сегодня, посмотрим. Ружье то же самое. Дульное сужение получок. Патрон 5. Без контейнера. Так, ребят, в общем, вперед. Две курицы, ребята. Ребят, смотрите, как щука гоняет малька. Дай. Дай. Ко мне. Ко мне. Арчи, я тут. Ко мне. Фу. Молодец. Молодец. Ребят, вот такой петушок. Молоденький петушок. Ну что, ребята, добыли мы одного петушка. На этом будем завершать свою охоту. Охота классная, ходовая. Все понравилось. Собака работала, видели еще курей. Ребята, всем пока, до новых видео.